А на какую сумму денег вы живете в месяц? 450 рублей. Рублей в месяц? Да. А что на эти деньги можно купить? Ничего. Еще несмотря за то, что надо заплатить за свет. Слушай, а как же, если мама нигде не работает, на что же вы живете? Ну, тут пока на детские, как бы зимой помаленьку перебиваемся, а так ходим в ягоды. Носим ягоды, сдаем. Ну, это лето. Ну да, зимой так перебиваемся. Запасы, что-то делаем с лета. Наших ребяток кормит Красный Крест. В течение уже вот нескольких лет. Детишки наши вот получают обед 3 блюда. И с того года завтрак. Создание нового качества жизни для жителей села. Ответственность за судьбу своих детей, конечно, кроме государства, должна нести и сама семья, и, наверное, прежде всего сама семья. Нам нужно правительство, которое будет нам помогать бизнесу. Вот что, на мой взгляд, самое главное сегодня. Таня, как ты считаешь, у тебя счастливый детство? Нет, конечно.